Здравствуйте, мои дорогие подписчики! Добро пожаловать на наш канал! Не забудьте подписаться на наш канал, чтобы быть в курсе новых видео. Джавахир целится в грудь барана, чтобы выстрелить в него. Во время ходьбы Сабиха замечает лазер винтовки и прыгает перед бараном. Дилан зовет мать и держит Гэжу Сабиху, пока Джихан осматривает его рану, Ферат и Хавин достают оружие, чтобы осмотреть окрестности. Когда Джавахир говорит, что давайте оставим подарок барану перед отъездом, Шаир спрашивает, что это за подарок, и говорит, что не скажет, баран это услышит, иначе сюрприз будет испорчен. Когда Ясмин раздражается, что Харун всегда с ней возится, и говорит, что она не может так работать, Цеври и Джевдет пытаются помириться с Харуном, потому что он любит дразнить людей, а Харун и Ясмин снова спорят рядом с ними. А Харун злится и уходит. Ферат и Хавин сталкиваются с черной машиной, но не могут ее поймать и стрелять вдогонку. Когда госпожа Сабиха теряет сознание, Дилан пугается и плачет, звоня матери. Тем временем к ним приходят Хавин и Ферат и говорят, что они убегают на машине. Когда Бэрон говорит «иди в больницу, я проверю где-нибудь еще», Дилан не хочет отправлять Бэрона одного. Когда Дилан не убежден, Джихан говорит, что пойдет со своим братом, и они убеждают Дилана. Пока Джавахир строит планы относительно барана, он предупреждает Шаира, чтобы тот не разозлился. Говоря «заблокируй меня», когда я не могу контролировать свой гнев. Оглядываясь вокруг, баран находит место и стул, где Джавахир наблюдал за своими дамами. Там же они находят ферзевую пешку, которую Джавахир оставил в подарок. Он выражает свой гнев Джихану, говоря «я найду его, он упадет к моим ногам и попросит прощения, но я не окажу ему ни малейшего милосердия». Госпожа Азади и господин Кудрет очень рады видеть Джихана и сразу же обнимают друг друга. Пока все обнимают Джихана, господин Хасан издалека желает ему скорейшего выздоровления. Когда господин Кудрет не может видеть с ними Дилана, Дилан спрашивает, где моя дочь. В этот момент приходит Дилан с Хейвеном, держа Гэжу Сабиху за руку. Когда госпожа Азади спрашивает, что эта женщина делает здесь в такой прекрасный день, баран заставляет ее замолчать, говоря, что она какое-то время будет нашей гостьей. Пока баран объясняет, что произошло, и говорит, что благодаря Гэже Сабихе мы были спасены от расстрела, Хасан говорит, что госпожа Сабиха – храбрая женщина. Госпожа Азади утверждает, что все это она сделала сознательно, чтобы проникнуть в особняк Карабей. Когда господин Кудрет говорит «это не так, мама, мы в долгу перед ним, он защитил наших детей», баран одобряет, говоря «ты прав, отец». Позже в особняке баран говорит, что не хочет слышать о Сабихе ни единого слова, которое расстроит Дилана. Дилан не хочет покидать Сабиху Ханем ни на мгновение. Когда госпожа Сабиха говорит «я не заслуживаю быть здесь», Дилан объясняет ей «вы спасли нам жизни, все в особняке вам благодарны». Бэрон же думает о том, что произошло в его кабинете, злится и в гневе ломает ручку в руке. Вместе они рассказывают о том, почему он оставил пешку и через что ему пришлось пройти, когда Джихана похитили, и планирует, как действовать дальше. Когда звонит телефон Ферата, он говорит «ты напугал нас, дядя, мне пора идти», и выходит из комнаты. Когда баран говорит Джихану «не позволяй нам снова пережить нечто подобное», Джихан говорит «я хотел доказать, что я вырос», и господин Кудрти говорит то же самое и обнимает Джихана. Когда Дилан не хочет покидать Сабиху, он всегда сидит у ее постели. Госпожа Сабиха тоже беспокоится за него и уговаривает его немного отдохнуть, даже если и силой. Когда Дилан выходит из комнаты, Хавин спрашивает Сабиху Ханем, спросит ли мистер Баран, расскажете ли вы ему, что сделал Джавахир. Госпожа Сабиха говорит, что я не знаю, но все, что я знаю, это то, что мне нужно приложить больше усилий, чтобы защитить свою дочь и ее мужа. Ферат приходит к Гулю, и пока Гуль обнимает его за шею и говорит, что очень боится за нее, их видит Азади Ханем. Ферат говорит, что я больше не хочу быть без тебя, скажем, давай закончим эту пытку, и они снова обнимутся.
Когда Дилан видит Джихана и спрашивает, как он поживает, Джихан отвечает: «Со мной все в порядке, благодаря тебе, тетя». Затем они обнимают Дилана и Барана, прощаясь с Диланом и Бараном. Когда Джихан идет в свою комнату отдохнуть, госпожа Баран Сабиха спрашивает, как нам зайти и поблагодарить ее за то, что она для нас сделала. Дилан очень счастлив, но он собирался спать. «Моя мама знает, что он сделал». Беран держит его за руку, и они идут в свою комнату. Севри и Джевдет разговаривают с Харум и Ясмин отдельно и пытаются их убедить. Когда Баран приходит в комнату, он рассказывает Дилану, что сегодня мы прошли через очень трудные вещи, едва спасли Джихана, и как он боится, что с тобой что-то может случиться. Когда он говорит: «Отныне ты будешь делать все, что я скажу», Дилан спрашивает: «Ты собираешься принимать все решения?» В то время как Беран предупреждает Дилана, что мы должны быть более осторожными, Дилан говорит: «Я бы сделал то же самое еще раз, есть место, где я не могу слушать», но Беран зажимает рот и не дает ему говорить. Дилан не выдерживает ночи и приходит проведать Сабиху. Когда он видит, как ты встаешь с кровати и садишься на диван, он убеждает тебя лечь на кровать, потому что тебе нужно отдохнуть. Госпожа Сабиха смеется и рассказывает о том, что делал Дилан, когда она была маленькой, и, пожелав ей спокойной ночи, ее убеждают заснуть, и она ложится спать. Дилан сидит у кровати и читает книгу. Ферат и Гуль пьют кофе наедине, затем Гуль отсылает Ферата, даже если тот заставляет себя это сделать. Леди Азади замечает их, пока Гуль напевает себе песенку, входит на кухню и видит на стойке 2 чашки. Он немного угрожает Гулю и уходит. Дилан засыпает, читая книгу на диване. Приходит Баран, берет ее на руки и несет в свои комнаты. Госпожа Сабиха слышит их и радуется, когда видит их. Затем звонит телефон Гэжи Сабихи, звонит Джавахир и говорит, что если вы попытаетесь запугать Гэжу Сабиху, вы за это заплатите. Джавахир говорит: «Твоя дочь Дилан, как жаль, она тоже очень боялась за тебя, благодаря мне мать и дочь помирились». Госпожа Сабиха злится, что вы больше не упоминаете имя ее дочери. Джавахир кладет трубку и говорит: «Мы были партнерами, партнеры помогают друг другу, теперь отдохните, поговорим еще раз». Беран не может отвести глаз от Дилана, укладывающего его спать. Когда Дилан просыпается и говорит: «Моя мама», Баран говорит: «Не волнуйся, он спит, ты тоже спал, тебе там холодно». Они говорят о том, как боятся трудностей, с которыми сталкиваются, и закрывают тему, говоря, что давайте больше не будем говорить на эту тему. Беран проснулся, но не остался, и когда Дилан спрашивает: «Почему ты не спишь и не остаешься?», Беран говорит, что ждет, пока моя жена его разбудит. Затем Дилан целует его в щеку, говоря: «Баран Коробей», а Баран говорит: «Доброе утро, Дилан Коробей», и Дилан выходит из комнаты. Он завидует матери Дилана, которая следит за его лекарствами и заботится о нем. Пока Ферат и Гуль находятся у дверей особняка, к ним приходит Хавен, и Гуль очень завидует. Ферат замечает это и хочет обнять Гуль, чтобы доставить ей удовольствие. Тем временем госпожа Азади тайно наблюдает за ними. Гуль ругает его, спрашивая: «Что ты делаешь?», и заходит внутрь. Дилан пытается узнать, что его мать любит на завтрак, и госпожа Сабиха говорит: «Я съем все, что ты приготовишь, моя прекрасная дочь», и Дилан идет готовить это. Потом он рассказывает Хавену, что Джавахир звонил ночью и пытается узнать, выдам я его или нет, не следуйте за ним. Между тем, когда приходит Баран и благодарит ее за то, что она сделала, госпожа Сабиха говорит, что любой сделал бы то же самое. Баран говорит, что поскольку вы проявляете скромность, я закрываю этот вопрос. Затем, переходя к очевидному вопросу, он спрашивает, кто этот крупный партнер, который пытается навредить моим близким. Когда госпожа Сабиха говорит, что не знает, Беран отвечает: «Вы сказали, что Хевен был зачинщиком, но я разговаривал с человеком, которого мы нашли, и он сказал: сделайте это». Госпожа Сабиха снова лжет, но Баран представляет огромную угрозу для Дилана: «Пожалуйста, скажите мне,
кто этот человек, пока Дилан приближается к комнате с подносом с завтраком. Вы можете поделиться своим ценным мнением в разделе комментариев. Не забудьте подписаться и включить уведомления, чтобы видеть больше видео. Увидимся в следующем видео. Береги себя. До свидания.